Друзья, всем привет! На связи Йок Иван. Сегодня у нас 13 марта 2025 года. Ах ты ж, блин, хрень какая-то. Извиняюсь. Просто едешь, вообще ничего не видно. Я даже на дальнем свете еду. Короче, дождь идет. Жесть. Это вот я из Березовского еду. Просто жопа. Грязь летит во все стороны. Слева, справа ничего не видно. Короче, итоги дня. Слава богу, фонари хоть появились. Итоги дня за сегодняшний день. Вы не представляете. Это вот капают вот эти вот капли. Они подсвечиваются, свет машин, фонарей, короче. Это в голове все долбит уже на протяжении 4 часов без остановки. И ты понимаешь, что ты уже просто высадился. И, короче, надо просто ехать спать. Просто ехать спать. Просто ехать спать. Уже я не могу. Хотя я сейчас всего лишь 16 заказов сделал, мне надо 25 заказов в день делать, чтобы выполнить цели и бонус получить. Я получаю, короче, понимаю, что здоровье и жизнь намного важнее, чем эти сраные морковки, которые Яндекс вешает водителей за копейки, работать заставляет, рискуя жизнью и так далее. Самый неприятный заказ дня — это вот этот последний заказ, потому что я думал, что буду в Екатеринбурге коротенькие заказы делать, ну штук 20 сделаю, все, и поеду спать. Получилось пришел заказ Березовск на 25 минут. И вот теперь, чтобы в город ехать, мне надо пустым ехать 35 километров из заказов 35 минут. По темноте, с такими вот холмами. Я уж не знаю, как там делать, чтобы исключить березовских заказов. Ливень, честно. Я вообще в шоке. Вот. Через 600 верните направо. Короче, три самые главные, самые яркие момента, которые сегодня были. Первое — это что у меня сломалась машина. Поверните направо. Точнее, сломался стеклоподъемник. Господи, что за дорога? Через 500 метров поверните направо. И сломался вот с такой щелью. Короче, ветер холодный задувает салон. Шумоизоляция вообще никакая. Ты едешь и очень громко шумит все вокруг. Вот. Позвонил в автопарк. Альтернатива. Спросил, что делать. Мне
Сказали, приезжай, посмотрим. Поверните направо. Приехал, короче, и они попробовали отремонтировать, ну, не они, а мастер, механик. Вот у него ничего не получилось. Сказал, что типа, ну вот будем сдавать Через 600 на ремонт. метров поверните направо. Господи, как мне все бесит, вы не представляете. Даже этот навигатор, который орет во всю гору. Что, не понимаю, что направо пойду? Как я зол. Видимо, болеешь. Я вообще не представляю, как машины такие поддерживают такие нагрузки. Вот, и он сказал, что типа вот есть вариант пока взять Polo на метане. Я подумал, что у меня Volkswagen Bora был, а Volkswagen Polo не было. Вот, ну и тем более машины на метане ни разу не было. А тот парень, Евгений его зовут, который из компании Честный, оказался не совсем честный. Он говорил, через 2-3 дня Kia K5 с пропаном 5-го поколения, что он мне этот автомобиль даст, что у них там на погрузчике 5 штук едет. В итоге прошло уже 13-14 дней, он не отвечает. Я посмотрел сообщения, которые у нас были с переписки, удалены. Там какой-то стоит режим автоудаления. Режим автоудаления сообщений. Вот, ну я подумал, что все понятно. Взял эту машину, ну вот сегодня первый день таксую на ней. Вот. В целом, пока она мне нравится, экономная, комфортная, недорогая. Гораздо лучше, чем Лада Гранта. Я уж не помню, из эконом-класса у меня еще была машина Шкода Rapid Black Edition. Тоже примерно за такую же цену, 2200. Вот. Ну, там на топливо, конечно, много уходило. Ну, то есть, короче, я когда когда обзор машины буду делать, я думаю, я буду все эти факторы учитывать. Вот. Так, что еще сегодня было необычного? Пока ждал заказы, все равно я думал, что на максимальном приоритете, на комфорте, то есть это уже не комфорт плюс, это уже комфорт. Допустим, я когда заезжаю в какой-нибудь поселок, у меня стоит комфорт плюс, заказов нету, я включаю комфорт, сразу заказ прилетает. А тут так получилось, что даже на этой машине, на комфорте, заказы прилетают реже, на максимальном приоритете. Я там и мойку сделал, и заправку. И даже на максимальном приоритете мне редко приходят. И, короче, пока были паузы, между этими ожиданиями, мне еще горло болеть стало. Когда вертаешь, боль в горле. Короче, мне в рекомендациях стали приходить видео про чувака, который там глазами всех режет, убивает, кровища. Homelander называется. Я решил, ну я сериал этот не хочу смотреть. Мне интересно стало, что там за киновселенная. Там на ютубе был обзор там всех сезонов. Вот, посмотрел. Думаю, блин, что за дичь? Походу, ну, вы же знаете, что когда вы фильмы смотрите, потом это постепенно в вашу реальность, в вашу жизнь приходит. Там вокруг трупы, все разрезанные, распиленные, кровища нереально. И для большинства людей это уже типа нормально. Да, что нормально, это же нормально. Насилие, вот это вот все, что показывают. Думаете, это никак не откладывается на подсознание, это реально жесть какая. И потом так и получается, что человек появляется в реальности, где это все увидит вживую. Типа там на войне, я не знаю, или в каком-нибудь районе, где там
людей бывает, блин, это вообще на дальнем едет. Жесть просто. Вот, короче, посмотрел, если честно, пожалел, ну я подумал, ладно, зато теперь знаю, что какая фигня есть. Вот. Еще очень сильно расстроился сегодня, когда домой заезжал. Пил сок детям. Смотрю, они тоже кашляют, тоже сопли идут. Походу, тоже тем же самым заболели, что и я. Год назад, когда вся эта херня началась с лудоманией, они же тоже болели коклюшем, как и я. Вот. Сейчас, видимо, опять. Что у меня иммунитет простреленный, так и у них, походу. Блин, так это на самом деле больно. Знаете, больнее даже не за себя, больнее даже за них становится. Мне еще один инвестор написал, такой злорадствующий, говорит, что там, ну, я, конечно, тебе не желаю зла, особенно там твоим детям, но ты знаешь, что тебе вернется, и это, на них это все типа выльется, что ты вот так вот поступил. И, конечно, такие слова проклятия, они очень приятные, потому что когда кто-то кому-то желает зла, говорится, не рой яму другому, сам в нее попадешь. Ну, мне очень больно это было наблюдать сегодня. И очередная порция вот этого, знаете, негатива, расстройства на меня накатило. Потому что это же я, дебил, все это создал. Это же я занимался ставками лудомании и потерей капитала, а не они. Почему они должны страдать? Блин, это, конечно, ребят, очень больно, это очень неприятно. Просто иногда общаешься там с мужиками и типа думают, что это такая простая забава, что это такое легкое увлечение. И не понимают, к каким последствиям это все может привести и какую боль может это приносить тебе и твоим родным, твоим близким. Господи, ну что это за хрень? Вообще просто ничего не видно. Ладно, ребят, давайте буду заканчивать. Я на 99% уверен, что как я полчаса пустой проеду. Осталось 22 минуты. Я уже просто, мне реально сейчас очень тяжело ехать. Ничего не видно. Очень плохо видно. То ли фары засрались уже. Но даже если их протереть, если их помыть, то они опять так же засрутся и опять ничего видно не будет. Окно затирается, короче, его пытаешься омывайкой заделать, ничего не видно. Ладно, все, пока. Спасибо за лайки, комментарии, пожелания. Сегодня еще, кстати, стрим запускал, когда опять тяжело было. Там со дворов фиг выйдешь, слякоть, грязь, соскальзываешь, короче. 2 машины спереди, 2 машины сзади. А ты до этого выполнил заказ за 100 рублей. Ну, потому что машина комфорт, это же не комфорт плюс. И ты такой психуешь, думаешь, блин, 20 минут выезжаешь из этого двора. Пошел, короче, все, отключил нафиг. Заказал чай, KFC, включил трансляцию, вышел, пообщался, как-то полегче стало. Я говорю, потом вышел, поработал 2-3 часа и опять то же самое, опять высадился, и опять плохо стало. И все, вот так вот по новой. Короче, ладно, сейчас еще песню стал слушать. Меня как-то тоже немножко успокоило. О, заказ пришел. Ладно, давайте, пока. Короче, заказ принял. Хотя музыку вам включить.
такая меня музыка очень сильно успокоила. Я просто на трассе, в аварийке кто-то стоит. Нифига не видно. Омывайку я реально, мне кажется, надо уже оптом покупать ее, затариваться. Сейчас месяц, наверное, будет вот такая вот хрень, а не погода. Ну, реально, мне кажется, с фарами тоже, конечно. Ну, хотя, с другой стороны, проблема скорее не в фарах, а в том, что они сейчас грязные. Даже если ты их протрешь, по такой жиже проезжаешь. Я говорю, я машину помыл, буквально проехал один заказ, она все, она точно такая же грязная. Смысл было. Смысл было ее намывать, короче. Вот по форме, короче, заказ. Я сейчас тогда его приму и выключу трансляцию. Может, в это время уже отключу. Вот, послушайте, пока еду. Съезд. Поверните направо. Через 200 метров. Круговое движение. Первый съезд. Ночь пройдет пора, не нас Круговое движение. Первый съезд. зайдет. Через 200 метров. Поверните направо. Птицы перестали, звезд коснулся крылья. Поверните направо. Пусти печаль, голос мой услышь. Ночь пройдет, наступит утро ясно. Через 200 метров. Держитесь правее. Нас с тобой ждет. Ночь пройдет пора. Короче, смысл песни в том, что вся хрень проходит Держитесь правее. рано или поздно. Блин, еще и бесит этот навигатор, еще эти дворники. Через громкие. 100 метров. Поверните налево. Господи, никому такого не пожелаю. Поверните налево. Даже самому заклятому врагу. Еще раз никогда в жизни такого не было. Я не знаю, камера, наверное, не передает того, что До конца маршрута осталось 200 метров. видимость нулевая почти. Реально очень быстро высаживаюсь, очень быстро глаза устают и ладно, всем пока. Вы приехали. Дирижабль? Да, там где метро станция. Покажи. Добро пожаловать. Не забудьте пристегнуть А ремни перевод безопасности. Как Даже на заднем так и сиденье. делаем. Поездка по Яндекс.Картам займет 11 минут. У нас осталось 9 уже. Музыку включите в тишине. Сейчас давайте.